Здорово, пираньи. С вами рыба-лудильщик. Сегодня у нас докхаус обычный. Балансик такой скромненький. Ну, нормальный. Чё? Поменьше просто в прошлые разы. Хочется покрутить просто спокойно собачек, повыбивать бонуски. Надеюсь, нормально будет сыпать. Потому что мультихолд нудное дерьмо. Мегавейс что-то какой-то тоже странненький. Вот хочется обычных собачек просто крутить. Вайлды там, чтобы ставились. Все, чтобы все четенько было. Я желаю всем приятного просмотра. Все ссылки в описании под видео. Стартуем. По максбетику сразу ничего. Погнали. Я надеюсь, то, что бонуски будут бодренько сыпаться. Не придется долго ждать. Так. Первое сейчас будет. Давай, давай, давай. Ну что-то он в начале и в конце ставит. Середине-то. Середине-то не забывай, дружище. Что это? Так, можно, наверное, прямо автоигру. Бац-бац. Прям соточку нахуй. И все, и расслабляться. Опа. Эх. Ну где бонус кто? Это голяк какой-то покрылся. Близко. Сверху два было с катера. Спинов уже дело. 5 близко было. Что-то. Давай.
Тут даже и сыгровок никаких нет. Так. Сюда. Первая, поехали. Сколько ты там? Хорошо. Найс. Хорошо, спинчиков. 15 спинов. Давай, удивляй. Хорошо. Фейлды. Блин, хорошо то, что все по 3х. Ни одной целой линии. Последний спид. Ой, хорошо. Я выпал. Знаем автоигру. Найс, сюда. Вторая подъехала. Достаточно быстро. Вроде. Отлично. Я. Какую четвертую это?
Отстой, просто отстой. Два вайлда за 16 спинов. Четвертый. Вовремя выпал вайлд. Последний спин. Почему так? Почему под конец это все выпало? Так, надеюсь, сейчас еще одна быстрая будет. Так, давай. Окей. Здесь до конца автоспинов будет еще одна бонуска. Так, 10 спинов осталось. Давай еще одну хоть. Очень, конечно, хочется, чтобы повезло в этом слоте. Потому что в обычных собаках мне особо никогда занос не было. Просто вот не везет на вайлды, чтобы поставил адекват. Последний авто. Пока что вообще ни намека на бонуску, сыгровок нормальных тоже нет. О, так. Хорошо. Так, это третья получится. Ехали.
Охуеть. По-моему, это и больше, чем 16. Да, 19 спинов. Я столько не... Так, ну, пожалуйста, ну не опозорься, блядь. Поставь Вайлдинер. Через спина. Мало, мало, мало. Давай еще. Говно. Я думал, будет больше. Блин, если бы они выпали по центру. Бля, для 19 спинов это очень слабо. Прям нищенская бон. 3 вайлда, 2 икс за 19 спинов. Ой, просто максимальный. Максимальнейший. Так, ну давай. Кармическую сразу следом. Гандон. Так. Очень надо.
Ну, что такое? Что, за 100 спинов не будет ни одной бонуски? Так. Ну, сейчас должна, 100%. Хорошо. Я знал, я верил. Поэтому не удивлен. Да. 5-4. Жиру бешусь, блин. 15, 9, 14 уже мало. Главное, чтобы вайлды падали. Они хоть за 2 спина пускай выпадут. И говнище. Как всегда. Так, вот это нормально. Уф. Что сюда какой-нибудь наверх. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, это должно быть много. Айс. Последний так у себя. В целом неплохая, хорошая бонус. Так, грубо говоря, удвоил баланс. Не спеша, аккуратненько. Последний автоспин. Делать и заканчивать. Так, ну одна по-любому должна упасть.
Давай, давай. Мне кажется, она близко сейчас. Немного. Пластику. Почти. Давай. Ну где же ты? Миллионы скаттеров видно, и просто они не выпадают. Так. Сука. Так, ну давай, надо. Ну что ты за тварь такая? Просто пустота. Ну и не судьба. Все, ребят, на этом буду прощаться. Всем желаю удачи. Не болейте. Напоминаю, что все ссылки в описании под роликом. Всем пока.